От допроса Бойко. Но поскольку сегодня, вообще, Александр Валентинович, мы уже, если заметили, мы вот сейчас только что посчитали, что уже 6 часов мы его допрашиваем с учетом за вчерашнего дня. Очень много он рассказал, в том числе касающийся, скажем так, нашей позиции защиты. Что Юлия Владимировна была в той ситуации, скажем так, вынуждена была действовать и принимать решение самостоятельно, поскольку со всех сторон ее окружили, ну, скажем, как минимум недоброжелатели. Кроме того, те люди, которые пытались получить свой или защищали свой личный интерес, и в этих условиях ей приходилось ситуацию ломать. В том числе и ставились, то есть ну, была озвучена информация, по поводу РосУкрэнерго и по поводу лиц, которые имеют отношение к РосУкрэнерго, в том числе и называлась фамилия Бойко. Поэтому для того, чтобы и кроме того было заявлено или ну, с, с моей стороны было заявлено ходатайство о приобщении к делу тех материалов, которые оглашал Турчинов в судебном заседании, в частности доверенность э, о э, по которой Дмит... Дмитрий Фирташ предоставил Бойко право выступать от его имени. Ну, она уже известна, это доверенность, ее вся страна знает. Это уже, наверное, факт, который не требует доказательства. Но мы, к сожалению, второй день бьемся в суде для... о том, чтобы ее приобщили к делу. И повторно суд нам отказал, говоря на то, что это не документ, а бумага. Мы уже сегодня даже предоставили выписку с Единого государственного реестра нотариальных действий, в котором четко указан. Это уже официальный документ на официальном бланке, подписанный официально нотариусом, с печатью нотариуса о том, что такая доверенность действительно выдавалась, что все реквизиты соответствуют той, которую мы определяем суду. И суд все равно ее не приобщил. В связи с этим Юлия Владимировна, естественно, сказал, что хорошо, необходимо допросить Бойко, и у меня есть к нему не меньше 150 вопросов по поводу того, что происходило и в каких условиях действовало правительство, и в том числе, какое участие в этом принял сам господин Бойко. Ну, во-первых, до а, ну, во я сегодня напишу адвокатский запрос на соответствующего нотариуса, подтвердить, соответствует ли этот документ действительности, соответствуют ли его реквизиты. Я не исключаю, не исключаю, что будет нарушен закон об адвокатуре и нам не дадут ответ со ссылкой на мифические какие-то аспекты. Параллельно мы, естественно, подадим сейчас ходатайство. То есть мы заявляли ходатайство о приобщении в дел, его к делу как материалов, которые были оглашены в судебном заседании свидетелей. И, кстати, закон формальные дает основания для такого приобщения. Не написано, являются они доказательствами или нет. Если они были оглашены свидетелем в судебном заседании, то ставится вопрос об их приобщении. Без ссылки, доказательства, не доказательства. Суд определяет, является ли этот документ доказательством уже при принятии окончательного решения и вынесении оправдательного или обвинительного приговора. Вот. Поэтому формальные основания у суда были для того, чтобы приобщить. Суд не приобщил. Мы напишем ходатайство и будем настаивать, чтобы суд его рассмотрел о приобщении этого документа в деле как доказательства и принятии его судом как доказательства. Что? что? Ну, еще есть, да, у нас еще есть вопросы. Еще прокуроры не задавали вопросы, поэтому я думаю, что еще какое-то время мы будем спрашивать. Он э, очень, ну скажем так, очень полезный свидетель. Дело в том, что э, я недолго в процессе, но я читал э, стенограммы так поверхностно допроса других свидетелей. Настолько точно и настолько, э, ну скажем так, качественно он. Э, излагает информацию. И я понимаю, что у некоторых будет скепсис, насколько Турчинов ну, заинтересован или не заинтересован. Я хочу обратить внимание всех, что он дает показания под присягой. И за каждое слово, которое он говорит, он несет ответственность. В том числе, и если будет установлен факт, что он что-то сказал не так, эта ответственность может быть уголовной. Он знает об этом, он предупрежден судом об этом. Поэтому никаких оснований, формальных оснований полагать о том, что все изложенное им не соответствует действительности, нет. Ни у обвинения, ни у суда. Кстати, обвинение и не возражает. Фактически ни разу не было ни одного возражения против того, что свидетель что-то изложил так, что не соответствует действительности. Почему еще это не является?